паре. А у тебя сколько ты платишь за телефон? 900.
спрашивают, сколько у тебя денег, и спрашивают, сколько мужей. Где же ты боишься открытых окон и этажей? Если завтра начнется пожар, и все здание будет в огне, мы погибнем без этих крыльев, которые нравились мне. Где твои крылья, которые нравились мне? Твои крылья, которые нравились мне. Здорово.